Россия наносит удары исключительно по целям, которые имеют прямое отношение к украинскому военному потенциалу. Об этом заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков. Мне хотелось бы поздравить и сказать, что все мы делаем правильно. И только так надо делать. Думаю, что это послание. Ребят, если вы хотите по-жесткому, давайте по-жесткому. Война, к сожалению, но придет в каждый дом. В том или ином виде. От саме під таким соусом справжній тероризм подають росіянам. Масована ракетна атака по Україні це великий успіх окупаційної армії РФ. Так про це говорять на їхньому зомбоящику. Пропагандисти та особисто Путін радіють тому, що за один ранок вони вбили більше 40 цивільних українців. Так як гаріл Київ, по крайній мірі картинка, да сьогодні он пому -пам -пам ні разу не гріз за я... такою. Да, от так, як он гаріл нам. Есть что показать, есть чем гордиться. Но это не все. Важно еще важно красиво и талантливо это преподнести. Это ответ. Ответ на попытки Киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики. Цели удара достигнуты. Нас все устраивает. И спасибо мужикам за их серьезную, тяжелую, напряженную работу. Інтонації та слова цих нелюдей показують увесь рівень цинізму. Але хіба ці бридкі пики можуть когось здивувати? У них просте завдання нас із вами вбивати. А росіянам нагло брехати, що вони, мовляв, гуманісти. З самого початку, коли ми увидели розрушення в місті Київ, в этой дитячій лікарні, одразу ж питання, вопрос: Ну, це ж хто зробив? Понятно, что не мы? Целенаправленно, целенаправленно. Огонь по мирному населению, по мирным объектам со стороны вооруженных сил Российской Федерации не ведется, надо прямо сказать. А как бы оно там ни было, но именно такие действия будут продолжены, продолжены э, до достижения, так сказать, нужного эффекта. Опять-таки, э, с одной стороны, вроде как это и недостаточно гуманно, можно даже и так сказать. А с другой стороны, вооруженная борьба просто по-другому не ведется. За последние 50 лет во всех предыдущих э, локальных конфликтах э, вооруженных противостояний различного рода по всему миру, ведь процент гибели мирного населения был чудовищно высок. Просто чудовищно Нет. высок. Да, он достигал 90-95% от общего числа потерь в конфликте. Но... От нинішнього вооружене протистояння. Процент гібелі населения, он просто ничтожен. Процент гібелі мирного населення ничтожен? Які ж вони мразоти? Мабуть, тому щоб цей відсоток збільшити, вони прицільно і вдарили по дитячій лікарні охмадит. Напередодні атаки там перебували 627 дітей. Прямий напад на маленьких українців. З вашої точки зріння. Может ли а, наступить такой момент, когда вот то, что произошло, повториться еще раз? может быть, даже в более в массированном виде? Кровожерливі пики не приховують своєї радості від страждань українців. Дехто навіть прямо закликав до повторного удару по дітях, коли вони зібралися на вулиці біля лікарні. А російський пропагандист Шейнін заявив, що цього для України замало. Сегодняшние достаточно жесткие и, скажем так, выше среднего уровня жесткости удары по столице сегодняшней столице Укрырейха это в некотором смысле послание. И послание даже не Украрейх. Это послание как раз тем, кто за этим Укрырейхом стоит. Вот таким Киев уже давно не видели ни мы, ни, то, кто, ни те, кто в этом Киеве находится. Это совершенно очевидно некий новый уровень отработки по объектам военной структуры и структуры двойного назначения. То, что у Крырейх поднял там вот этот безумный хай по поводу того, что прилетело, этот весь хай, пусть они адресуют себе, потому что. Каждый раз, когда речь заходит о конфликте, Владимир Путин напоминает им о том, что военные конфликты, сопутствующие жертвы и трагедии этого конфликта можно было закончить весной 22 -го года, и Украрейх этого сделать не захотел. Поэтому кто бы сейчас в каких конвульсиях не бился в Киеве из бандеровцев, они все эти конвульсии, все эти проклятия должны обратить к себе самим. Думаю, что это послание. Ребят, если вы хотите по-жесткому, давайте по-жесткому. Закликати до чергових звірств у прямому ефірі і радіти цьому можуть тільки хворі люди. Мета у них одна схилити Україну до капітуляції. Пропагандист Міхаїл Хадарьонок навіть цього не приховує. Тож цілком ймовірно, ще такі жорстокі удари можуть повторитися. Я вважаю, що ми насправді далеко не все робимо для того, щоб ця боротьба закончилась швидше нашої побіди. недостаточно делаем, как мне кажется, для того, чтобы украинцы быстрее прозревали и переходили на сторону правды. Вот основная задача вот с нашей стороны, с нашей стороны, ее, наверное, можно сформулировать и так, ну, о которой вы говорили. Можно ли сформулировать задачу? Можно, можно. Всеми возможными средствами вооруженной борьбы, которые имеются в нашем распоряжении, как можно быстрее подвинуть украинское военное политическое руководство к мирным переговорам. Причем мирным переговорам такого рода, которые действительно отвечали бы в большей степени интересам нашего государства. Наши предложения сформулированы и по большому счету, опять-таки, в Киеве должны осознать, что вопрос-то стоит, вот вопрос стоит именно так, вот будет украинская нация или не будет. Украинская нация існувала, існує и будет існувати. Украинская нация будет вам протистояти. и, звісно, мы будем вам відповідати. Минобороны сообщили, что массированная атака армии России по украинской инфраструктуре – это ответ. Ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики. Цели удара достигнуты. Также в Минобороны отвергли обвинения Киева в том, что армия России, якобы, Спеціально ціленаправлено наносить удари по объектам. об'єктам. не так, звісно, це ж не так. Це просто Україна сама по собі ракети запускає, а російські удари використовує для прикриття. Ось такий маразм видав Карнаухов. То есть вони самі шарахнули туди. Ну тут же вопрос для мене в другом. це не случайно. Я то говорю о совершенно ином сценарии, что що вони спеціально ракетные ракетні удари, щоб під камуфляжем ударить спеціально по значимому об'єкту і обвинить Росію. Це повна маячня. Росіяни навмисно били по дитячій лікарні, щоб підняти ставку у цій грі. Але як цікаво прослідковувати зміну їхньої риторики та те, як вони плутаються у власній брехні. Бо спочатку пропагандисти як один заявляли, що вони не цілили по дитячій лікарні, а потім почали говорити, що там, начебто, базувалися українські військові, а поряд був Генеральний штаб. Тож, це, начебто, законна воєнна ціль. Там там якраз є ракети, і часть цих ракет летела у Севастополь. Кстати сказать. тому це не только американські і англійські ракети. которые использовались там, но и дооснащались они там. И наш успех в том числе не должен быть вот скрыт за этими шагами. В том числе и наш успех, который последовал после уничтожения команды, которая на Хаммерс, вот, на установках Хаймерс запускала атамаксе по Севастополю, те три пусковые установки были... Уні Далі ж росіянам почали розповідати, що удари були винятково по об'єктах критичної та воєнної інфраструктури, і що ніякої шкоди цивільним вони взагалі не завдали. удар, который сегодня нанесли вооруженные силы Российской Федерации по территории Украины, это прежде всего удар по энергетике и по аэродромной инфраструктуре. Пока украинский истеблишмент, элиты дожидаются F-16, Россия занимается плановым уничтожением аэродромной инфраструктуры. Россия наносит удары исключительно по целям, которые имеют прямое отношение к украинскому военному потенциалу. Об этом заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков, комментируя вчерашние события в Киеве. Удар по больнице. Кадры и видео с места не оставляют сомнений. Это работа украинских ПВО. Ну и перед эфиром пришли комментарии от нашего МИДа. Официальный представитель ведомства Мария Захарова заявила, попытки режима Зеленского использовать трагедию пропагандистских целей лишний раз подтверждает его бесчеловечную нацистскую сущность. Росіяни всіляко намагаються створити іншу реальність і не для того, щоб заперечувати, що це вони вчинили цей злочин, а для того, щоб правда у їхній брехні потонула. Але здається, що вони і самі у своїй брехні втопилися. Накануне наши силы нанесли высокоточные удары по украинским военным объектам Днепропетровская, Винницкая, Черниговская, Черкасская область, еще Полтавская, Кировоградская, Николаевская, Сумская цели. Значит, были следующими авиабазы врага и предприятия, которые работают на ВСУ. Вот украинские средства ПВО попытались, естественно, сбить наши ракеты, которые летели по военным объектам, но их противоракетное оборудование... Как всегда, сработала плохо, и в итоге украинские ракеты попали в больницу. В итоге Украина запросила срочное заседание Совбез ООН. Наш посол в Америке Анатолий Антонов обратил внимание, что Соединенные Штаты, в свою очередь, намеренно замалчивают тот факт, что на больницу в Киеве упала украинская ракета. Все спекуляции стороны киевского режима и попытки обвинить нашу армию в нанесении удара по гражданским объектам выглядят очередным цирком в преддверии саммита НАТО. Попытки заработать себе очки они пиарятся на горе, как делали это уже много раз. Только горе это принесли они сами и сами себя разоблачили. В украинских пабликах и СМИ распространили фото частей упавшей ракеты у пострадавшего здания больницы. Мало это еще умудрились и Показати фотографію непосредственно момента падения ракети Оказалось, что это элементы ракеты западной системы ПВО. Это их ракета, как я понимаю, на сам так я щось не зрозуміла. Українська ракета ПВО чи ракета від НАСАМС норвезького комплексу. Ви коли брешете? Хоча б однієї версії дотримуйтеся, в очередной раз произошла трагедия, связанные с двумя причинами. Первое, это установление, это то, что прямо в сердце города находятся военные объекты, на которых активно осуществляются операции в интересах украинской военщины. Плюс прямо внутри стоят системы ПВО, ну и криворукость тех людей, которые обслуживают эти системы ПВО, тоже приводит к этим трагическим последствиям. А то, что дальше мы видим уже постановочные кадры, ясно почему. Вот эти постановочные видео, ну для меня это постановочно, потому что, ну вот видите, вот люди там передают кирпичи, перед этим им передавали воду. Какая вода? Ну, я понимаю, что это эмоционально, да? Вот если постановочный кадр эмоционально, это выглядит правильно. Но с точки зрения вот здравого смысла это бессмысленно. Какая вода? Ну вот произошел взрыв. Что там? Кто-то пить хочет, да? То есть вот они создали вот этот люди, толпа мужиков, да? Они разбегаются, потому что там ТЦКшники. А здесь прям все обнялись, да? да вот видите, Цепочка, воду передают. Друзья. Зачем цепочкой? Нос, ну, навіть толково збрехати у росіян не виходить, бо завжди їхні злочини Підтверджується прямими доказами. Окупанти запустили по лікарні «Охмадит» крилату ракету Х-101. і вразила вона саме ту ціль, на яку була запрограмована. Навіть на відеоудару можна чудово розгледіти обрис саме цієї ракети. А слідчі СБУ на місці трагедії виявили її уламки. Тож спроби Москви зняти з себе відповідальність жалюгідні. СБУ отримала нові докази, які підтверджують, що Росія ударила по Ахмадиту ракетою Х-101. Зокрема, на місці трагедії знайдено уламки двигуна, які належать саме ракеті ХА101, крім цього, слідчі СБУ виявили уламки механізму розкриття крил, уламок блоку постановки завад, середню частину корпусу, обтікач хвостового відсіку і уламок гідроблоку, уламки кожуха двигуна, які ми публікували вчора, і на яких відображений інвентарний номер. А він знаходиться із внутрішньої сторони обшивки, а також серійний номер ракети, який знаходиться на зовнішній стороні обшивки. Причому усі ці уламки, всі ці деталі, вони належать до російської ракети Х-101. Повністю знищено двоповерховий корпус лікарні, а навколишні будівлі мають значні ушкодження. Такий тип ушкоджень, притаманний саме для бойової частини Х-101, яка становить 400 кілограмів. І такі руйнування в жодному разі не могли бути спричинені з РК бойові частини ракет, до якої приблизно в 20 разів менш потужні. В СБУ вже пообіцяли зробити все можливе, щоб ворог відчув максимальну відплату за кожен свій воєнний злочин. Ця відплата буде і за законом, і за моральню. Держава-терорист це не абстрактне поняття. Є конкретні імена вбивць. і їх ніщо не врятує від правосуддя, заявив голова Служби безпеки України Василь Малюк. Аустинта Агенция МОЛЬФАР уже идентификувала эти имена. Запоминайте их, бо ответ точно будет. В Белом доме осудили удары России по детской клинике Ахмаддет. Также США пообещали послать очень сильный набор сигналов и сообщений Владимиру Путину в течение этой недели. Ой, да. У свое осуждение и свои сигналы. Надоели. Бачите, пропагандисти теж відчувають, що безкарними не залишаться саме тому і бісяться. І обіцянка Сполучених Штатів Америки послати дуже сильний набір сигналів і повідомлень Путіну хороша, але нам потрібні не слова, а дії. Дозвіл бити в РФ по воєнних об'єктах і останкино, бо так хочеться, щоб нарешті вибухнув той найбільший розсадник брехні та пропаганди. Сенатор-республиканец Томас Скин возмутился ограничениями дальности для американских ракет и предложил увеличить радиус поражения до 300 километров, то есть увеличить ровно в три раза. Иными словами, так называемая ползучая эскалация. Как заявил помощник госсекретаря США Джеймс О'Брайен, в этом радиусе находятся не мирные российские города, а российские авиабазы, ударив по которым можно снизить атакующий потенциал Москвы. 300 километров от украинской границы. Смотрим на карту. В радиусе поражения Брянск, Орел, Воронеж, Курск, Ростов-на-Дону, Таганрог. Также известно, что Пентагон обсуждает отправку ракет с дальностью 500 километров. Якщо таку ракету запустять допустим, из Сумської області, то вона способна поразить цель в Москве і во всех городах до російської столиці. Ну і поки шата увесь світ занепокоєні та вирішують, як же відповідати Путіну і чи достатньо в них ракет, Україна використовує усі свої можливості для ударів по РФ поки безпілотниками. еще один дрон классная бомбы оттуда же есть вывезли это короче не волнуйтесь это уже не дроны стреляют это ну от огня короче цистерны они нагреваются и взрываются это просто очень умный ход они же ей сделали они просто туда дали где самые всякие взрывоопасные вещи они сейчас будут еще нагреваться и взрываться я уверен Ось ця бавовна розквітла на військовому аеродромі Ахтубінськ на електропідстанції в Ростовській області, а також на нафтобазі у Волгоградській області. І пропагандисту Соловйову це дуже не сподобалося. У я читаю утренні сводки. В мене, конечно, извините, мене охватують бешенство. Ми це зараз кому розказуємо? Отбита атака безпілотників. В результаті падіння обломків і далі пішло. Згоріло то, згоріло все, загорелася. Это что, отбитая атака беспилотников, твою мать? Вы меня, конечно, извините, но если у нас вот находится, мы четко знаем радиус досягаемости америка... американскими, британскими, немецкими, французскими и любыми другими натовскими беспилотниками, которыми временно управляют украинские нацисты. Что непонятно, что каждый губернатор, если у него с головой все в порядке, должен составить карту объектов, представляющих особый интерес для врага. Сложно понять, не отчитываться потом. Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. О, да, кстати, мы сейчас ограничим подачу, но это никак не отразится. Серьезно? Может, уже хватит, а? Может, хватит уже дурить? Сложно поставить сетки, на особых дроноопасных направлениях. Аэростатные шары. Ну, просто обратиться к специалистам. Не к Соловьеву. Не к какому-либо другому журналисту. А к специалистам, чтобы они сказали. Надо сделать раз, два, три, четыре, пять. И два с лишним года идет война. Тема беспилотников уже, ну, по крайней мере, год и тяжелый. Что, сложно это решить? Вот просто вот мне объясните. Легче потом каждый раз говорить «Вот, все нормально, все хорошо, тут, там, сям». Раніше Соловйов думав, що вбивати українців, залишати їх без домівок, тепла та світла можна, і їм за це нічого не буде. Але не сталося так, як гадалося. Тож тепер думки у нього дуже змінилися. Здравствуйте, Андрій Дович. У нас в станіці такої то Краснодарського краю були два прильоти. Горіло в роді Руководство вірило, що все регулировано. Жертв немає. Ну, ну... А что, никто не понимал, что по нефтебазе будет атака? Нет, вот, вот просто скажите мне, это бином Ньютона такой? Ну реально бешенство. И это еще постоянное. Ну вот. А может, все-таки обойдется, может, все-таки как-то. Ну, прекратите нагнетать. Да не прекращу я нагнетать! Ну я просто вижу, что идет, но ну, неужели это так сложно понять тем остальным? Ну не обойдется. Ну хватит уже писать с радуги мыльными пузырями и думать, что можно отсидеться. Война, к сожалению, но придет в каждый дом в том или ином виде, будет идти только по нарастающей. Врать себе надо прекратить уже. Прекратить себе врать. И смотреть, что идет война. Поэтому должны быть готовы к этому люди и города. Должна быть карта объектов, которая, очевидно, представляет основной интерес врага. И сделано все для того, чтобы защитить. Воспитывать воина, защищать территорию, защищать объекты. А не успокаивать розовой водичкой. От полового бессилия, говорять, что все сбито, а та возник пожар на небольшой площади. Но все уже погашено, а света нет, ні, ну, его просто нет. он Унишов Россия країна терористка, яка не прагне миру. Із тероризмом потрібно боротися усіма доступними засобами та способами без обмежень та умовностей. Не піддавайтеся ворожій пропаганді, Дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.